Всем привет, ребята! Вы на канале Хомки ТВ. Сегодня мы поговорим, почему мой хомяк чихает. Давайте разберем. Если у вас хомяк чихает больше 2-3 раз, это значит, что он заболел? Нет, это не так. И сегодня мы об этом поговорим. Во-первых, хомяк может чихать из-за того, что вы поменяли либо корм, либо подстилку поменяли, либо какой-то дали ему запрещенный продукт. Вы должны подумать, не меняли вы ничего, чтобы могло вызвать у него такой чих. Во-вторых, чихание может быть вызвана аллергия, может вызывать, потому что происходит раздражение слизистой носа. Во-вторых, чих может происходить, потому что в нос хомяка попадает пыль. Это происходит очень часто. В-третьих, может быть, что ваш хомяк просто-напросто простыл, может простудиться. Главное вам устранить причину чиха вашего хомяка. Не бежать сразу к ветеринару, а должны сами определить, почему мой хомяк чихает. Скажу вам еще одно, если вы сами болеете, к хомяку старайтесь не подходить, так как хомяк очень подвержен к всяким инфекциям. Если вы его возьмете просто в руки, чтобы погладить, хомяк может от вас заболеть. Я надеюсь, что я вам помогла. Всем до новой встречи. Не забывайте подписываться на меня, ставить лайки. Всем пока!